прошлом 24-м эпизоде романа Николая Лескова «Некуда» было про девушку Агату, которую левачки соблазнили, она забеременела, всех раздражала, и ее решили отправить к полякам на помощь в польском восстании. Но Розанов передал эту информацию Райнеру, Райнер поговорил с поляками, и, в общем, отправка ее в тогдашний аналог РДК сорвалась. В общем, такая, опять же, атмосфера в протестных кругах середины 19 века. Николай Лесков «Некуда». Сегодня 25-й юбилейный эпизод нашего чтения. Я читаю, вы слушаете. Итак. Агата осталась в Петербурге. С помощью денег, полученных ею в запечатанном конверте через человека, который встретил ее на улице и скрылся, прежде чем она успела сломать печать, бедная девушка наняла себе уютную каморочку у бабушки-голландки и жила, совершенно пропав для всего света. Она ждала времени своего разрешения и старалась всячески гнать от себя всякую мысль о будущем. Райнер пытался отыскать ее, чтобы, по крайней мере, утешить обещанием достать работу, но Агата спряталась так тщательно, что поиски Райнера остались напрасными. В Доме Согласия все шло по-прежнему, только Белоярцев все более заявлял себя доступным миру и мирянам. В один вечер, занимаясь набивкой чучела зайца, которого застрелила какая-то его знакомая мирянка, он даже выразил насчет утилитарности такое мнение, что полезно все то, что никому не вредно и может доставлять удовольствие. Тут же он как-то припомнил несколько знакомых и, между прочим, сказал: «Вот и Райнер выздоровел, везде бывает, а к нам и глаз не кажет. А я полагаю, что теперь мы бы без всякого риска могли предложить ему жить с нами». Мысль эта была выражена Белоярцевым ввиду совершенного истощения занятого фонда. Белоярцев давненько начал подумывать, как бы сложить некоторые неприятные обязанности на чужие плечи, и плечи Райнера представлялись ему весьма удобными для этой перекладки. Женщины и самый Прорвич удивительно обрадовались мысли, выраженной Белоярцевым насчет Райнера, и пристали к Лизе, чтобы она немедленно же уговорила его переходить в дом. Просьба эта отвечала личным желанием Лизы, и она на нее дала свое согласие. «Пойдет ли только теперь к нам Райнер?» — усомнилась Ступина, он верно обижен. Но это сомнение было опровергнуто всеми. Райнер не такой человек, чтобы подчиняться личностям, утвердила Лиза, приставая к голосам, не разделявшим опасений Ступиной. На другой день Лиза поехала к Визмитиновой. Лиза вообще в последнее время редкий день не бывала у Жени, где собирались все известные нам лица: Поленька, Розанов, Райнер и Лиза. Здесь они проводили время довольно нескучно и вовсе не обращали внимания на являвшегося букою Николая Степановича. К великому удивлению Лизы, полагавшей, что она знает Райнера как самое себя, он, выслушав ее рассказ о предложении, сделанном вчера Белоярцевым, только насмешливо улыбнулся. «Что значит эта острая гримаса?» – спросила его недовольная Лиза. «То, что господин Белоярцев очень плохо меня воспринимает. И что же дальше?» «Дальше очень просто. Я не стану жить с ним. Можно полюбопытствовать, почему? Потому, Лизавета Егоровна, что он в моих глазах человек вовсе негодный для такого дела, за которым некогда собирались мы». То есть собирались и вы, да, и я, и вы, и многие другие женщины в особенности. Так вы в некоторых верите же? Верю. Я верю в себя, в вас. В вас я очень верю. Верю и в других, особенно в женщин. Их самая пылкость и увлечение говорит, если не за их твердость, то за их чистосердечность. А такие господа, как Красин, как Белоярцев, как множество им подобных, помилуйте, разве с такими людьми можно куда-нибудь идти? Некуда. Совершенно некуда. Так что же, по-вашему, теперь бросить дело? Райнер пожал плечами. Это как-то мало походит на все то, что вы говорили мне во время вашей болезни. Я ничего не делаю, Лизавета Егоровна. Я ничего не делаю, Лизавета Егоровна, без причины. Дело это, как вы его называете, выходит вовсе не дело. По милости всякого шутовства и лжи, оно сделалось общим посмешищем. Так спасайте его. Райнер опять пожал плечами и сказал: испорченного в конец нельзя исправить, Лизавета Егоровна. Я вам говорю, что при внутренней безладице всего, что у вас делается, вас преследует всеобщая насмешка. Это погибель. Ничтожная людская насмешка. Насмешка не ничтожна, если она основательна. Мне кажется, что все это родится в вашем воображении, сказала, постояв молча, Лиза. Нет, к несчастью, не в моем воображении. Вы, Лизавета Егоровна, далеко не знаете всего, что очень многим давно известно. Что же, по-вашему, нужно делать? Спросила Лиза опять после долгой паузы. Я не знаю. Если есть средства начинать снова и на иных простых началах, так начинать. Когда я говорил с вами больной, я именно это разумел. Ну, начинайте. Средств нет, Лизавета Егоровна. Нужны люди и нужны деньги, а у нас ни того, ни другого. Так клином же земля русская сошлась для нас.
Мы, Лизавета Егоровна, русской земли не знаем. И она нас не знает. Может быть, на ней есть и всякие люди, да с нами нет таких, какие нам нужны. Вы же сами признаете искренность за нашими женщинами. Да средств. Средств нет, Лизавета Егоровна. Ничего начинать вновь при таких обстоятельствах невозможно. И вы решили все оставить. Не я, а само дело показывает вам, что вы должны его оставить и жить по-старому. И эту историю тянуть дальше невозможно. Все это неминуемо должно будет рассыпаться само собой при таких учредителях. Но идите же к нам. Ваше участие в деле может его поправить. Не может, Лизавета Егоровна, и я не желаю вмешиваться ни во что. Пусть все погибнет, пусть погибнет, и чем скорее, тем лучше. Это говорите вы, Райнер, я Райнер, социалист. Я социалист Райнер, я Лизавета Егоровна. От всей души желаю, чтобы так или иначе скорее уничтожилась жалкая, смешная попытка, профанирующая учение, в которое я верю. Я, социалист Райнер, буду рад, когда в Петербурге не будет дома согласия. Я благословлю тот час, когда эта безобразная, эгоистичная, безнравственная куча самозванцев разойдется и не станет мотаться на людских глазах. Лиза стояла молча. Поймите же, Лизавета Егоровна, что я не могу, я не в силах видеть этих ничтожных людей, этих самозванцев, по милости которых в человеческом обществе бесчестятся и предаются позору и посмеянию принципы, в которых я вырос и готов 100 раз отдать всю свою кровь по капле. «Понимаю», – тихо и презрительно произнесла Лиза. Оба они стояли молча у пустой залы Вязмитиновых. «Вы сами скоро убедитесь», – начал Райнер, – что все социалисты – вздор и чепуха, – подсказала Лиза. «Зачем же подсказывать не то, что человек хотел сказать? Что же? Вы человек, которому я верила, с которым мы во всем согласились, с которым даже думала никогда не расставаться. Позвольте, из-за чего же нам расставаться? И вы вот что нашли. Трусить, идти на попятный двор и, наконец, желать всякого зла социализму», – перебила его Лиза. «Не социализму, а вздором, которые во имя его затеяны пустыми людьми. Где же ваше снисхождение к людям, где же то всепрощение, о котором вы так красно говорили? Вы злоупотребляете словами», – Лизавета Егоровна отвечал, покраснев Райнер, – «а вы делаете еще хуже, вы злоупотребляете чем? С доверием». Райнер вспыхнул и тотчас же побледнел, как полотно. И это человек, с которым я думала, но, бога ради, вы же все видите, что ничего нельзя делать, воскликнул Райнер. Тому, у кого коротковолие, кто мало дорожит доверием к своим словам. Райнер хотел что-то отвечать, но слово застряло у него в горле. «А как красно вы умели рассказывать», – продолжала Лиза. «Трудно было думать, что у вас меньше решимости и мужества, чем у Белоярцева». «Вы пользуетесь правами вашего пола», – отвечал весь дрожа Райнер. «Вы меня нестерпимо обижаете, с чем, чтобы возбудить во мне ложную гордость и заставить действовать против моих убеждений. Этого еще никому не удавалось». В ответ на эту тираду Лиза сделала несколько шагов на середину комнаты и, окинув Райнера уничтожающим взглядом, тихо выговорила: «Безысходных положений нет, месье Райнер». Через четверть часа она уехала от Вязмитинова и, не простясь с Райнером, который оставался неподвижно у того окна, у которого происходил разговор. «Что тут у вас было?» – спрашивала Райнера Евгения Петровна, удивленная внезапным отъездом Лизы. Райнер уклончиво отделался от ответа и уехал домой. «Ну что, Бахарева?» – встретили Лизу вопросом женщины дома согласия. «Райнер не будет жить с нами». «Отчего же это?» – осведомился боском Белоярцев. «Манерничает. Ну, я к нему схожу завтра». «Да, сходите теперь, покланяйтесь хорошенько, это и идет к вам», – ответила Лиза. 3 дня, непосредственно следовавшие за этим разговором, имеют большое право на наше внимание. В течение этих 3 дней Райнер не видался с Лизой, каждый вечер он приходил к Женне часом ранее обыкновенного и при первых приветствиях очень внимательно прислушивался, не отзовется ли из спальни хозяйки другой знакомый голос, не покажется ли в дверях Лизина фигура. Лизы не было. Она не только не выезжала из дома, но даже не выходила из своей комнаты и ни с кем не говорила. В эти же дни Николай Степанович Вязмитинов получил командировку, взял подорожную и собирался через несколько дней уехать месяца на 2 из Петербурга. И, наконец, в один из этих дней Красин обронил на улице свой бумажник, о котором очень сожалел, но не хотел объявить ни в газетах, ни в квартале, и даже вокруг вдруг вовсе перестал говорить о нем. Вечером последнего из этих 3 дней Женя сидела у печки, топившейся в ее спальне. На коленях она держала младшего своего ребенка и, шутя, говорила ему, как он будет жить и расти. Няня Абрамовна сидела на кресле и сладко позевывала. «Будем красавицы, умницы, добрые, будут нас любить, много-много будут нас любить», говорила Евгения Петровна с расстановкой, заставляя ребенка ласкать самого себя по щечкам собственными ручонками. «Гадай, гадай, дитятка», произнесла в ответ ей старуха. «Да уж угадаем», шутила Женя.
Женя, целуя девочку. А на мой взгляд, как фараон-царь мальчиков побивал, так теперь следует выдать закон, чтобы побивали девочек. За что же нас убивать? За что убивать нас? Относилась Женя к ребенку. А за то, что нынче девки не в моде. Право посмотришь, свет-то на выворот пошел, бывало в домах ли, где в собраниях ли, каких видишь, все-то кавалеры с девушками, с барышнями, а барышни с кавалерами. И таково-то славно, таково-то весело и пристойно. Парка парку себе отыскивает, а нынче уж нет. Все пошло как-то Тарантино вон. Все таранты на вон, не Тарантино. Все мужчины, как идолы какие оглашенные. Все только около замужних женщин так и вертятся, так и кривляются, как пауки. А те тоже чи-чи-чи да га-га-га, сами на шею и вешаются. Женя засмеялась. «Гадостницы», — проговорила Абрамовна. Кто-то позвонил у дверей. Абрамовна встала и отперла. Вошел Райнер. «Идите сюда, Василий Иванович, здесь печечка топится». «Вы одни?» – спросил тихо, входя Райнер. «Вот с няней да дочерью беседую. Садитесь вы к нам. Я думал, что и Николай Степанович здесь. Нет, его нет совсем дома, он уезжает в конце этой недели. Все ездит теперь к своему начальнику. Лизы вы не видали?» «Нет, не видал. Хотите, сейчас ее выпишем, как вам угодно?» «Вам, как угодно». Райнер слегка покраснел, а Женя зажгла свечечку и написала несколько строчек к Лизе. «Няня, милая, возьми извозчика, прокатай», — сказала она Абрамовне. «Куда это, матушка? Привези Лизу. Это в вертеп-то ехать». Райнер и Женя засмеялись. «Ну давай, съезжу», — отвечала старуха. Через 10 минут оделась и отправилась в вертеп. В это время, шагах в 30, не доходя дома, где жили Везмитиновы, на тротуаре стоял Розанов с каким-то мещанином в калмыцком тулупе. «Уморительный маскарад», — говорил Розанов Тулупу. «Именно уморительный, потому что умариваешься, как черт», — отвечал Тулуп. «И долго вы еще здесь проиграете?» «Нет. Птица сейчас юркнула куда-то сюда. Сейчас вынырнет, а дома там его ждут». «Да это что, вор, что ли?» «Какой вор? Иностранец по политическому делу. Этих ловить нетрудно». «А кто такой, если можно?» «Райнер какой-то». «Черт его знает, не знаю», — отвечал Розанов, и, пожав руку переодетого в тулуп, пошел, не торопясь, по улице и скрылся в воротах дома, где жили Везмитиновы. Райнер преспокойно сидел с Евгенией Петровной у печки в ее спальне, и они не заметили, как к ним через детскую вошел Розанов, поднявшийся по черной лестнице. Выйдя в спальню, Розанов торопливо пожал руку хозяйки и, тронув слегка за плечо Райнера, поманил его за собой в гостиную. «Вас сейчас схватят», — сказал он без всяких обиняков и в сильном волнении. «Меня? Кто меня схватит?» — спросил бледнее Райнер. «Известно, кто берет. Полиция. Что вы сделали в это время? За что вас могут преследовать?» «Я, право, не знаю», — начал было Райнер, но тотчас же ударил себя в лоб и сказал: «Ах, боже мой, верно, это бумага, которую я писал к полякам». Он вкратце рассказал известную нам историю, поскольку она относилась к нему. Подозрения его были верны, его выдавала известная нам записка, представленная в полицейский квартал городовым, поднявшим бумажник Красина. «Кончено, спасения нет», — произнес Розанов. «Господи, к счастью, вы так неосторожно говорили, что я поневоле все слышала», — сказала, входя в гостиную Везмитинова. «Говорите, в чем дело, может быть, что-нибудь придумаем». «Нечего придумывать, когда полиция следит его по пятам, и у вашего дома люди. Боже мой, я поеду, отыщу моего мужа, а вы подождите здесь. Я буду просить мужа сделать все, что можно». Розанов махнул рукой. «Муж ваш не может ничего сделать, да и не станет ничего делать. Кто возьмет на себя такие хлопоты? Это не о месте по службе попросить». Над дверью громко раздался звонок, и жалобно звеня закачался на дрожащей пружине. Розанов и Женя остолбенели. Райнер встал совершенно спокойный и поправил свои длинные русые волосы. «Муж», — прошептала Женя. «Полиция», — произнес еще тише Розанов. «Бегите задним ходом», — захлебываясь, прошептала Женя. И, посадив на кушетку ребенка, дернула Райнера за руку в свою спальню. «Невозможно», — остановил их Розанов. «Там ваши люди, вы его не спасете, а всех запутаете». Ребенок, оставленный на диване в пустой гостиной, заплакал, а над дверью раздался второй звонок вдвое громче прежнего. За детскую послышались шаги горничной. «Сюда!» — кликнула Женя и, схватив Райнера за руки, толкнула его в драпировку, закрывавшую ее кровать. Девушка в то же мгновение пробежала через спальню и отперла дверь, над которой в это мгновение раздался уже третий звонок. Розанов и Женя, ни живы, ни мертвы, стояли в спальне. «Что это ты, матушка, ребенка-то одного бросила?» — кропотливо говорила, входя Абрамовна. «Так это ты, няня?» «Что такое я, сударыня, звонила?» «Да я, вот видишь. А мы думали, что ты по черной лестнице войдешь. Нос там теперь расшибить». Евгения Петровна немного оправилась и взяла ребенка. «Не поехала», — сказала няня, входя и протягивая руки за ребенком. Женя не вспомнила, что няня ездила за Лизой. «Не поехала?» — переспросила она ее. «Отчего же она не поехала?» «А не поехала, да вот тебе и только. Знаешь, чай, у ней сказ короток».
Женя была как на ножах. Мало того, что каждую минуту за драпировку ее спальни могла войти горничная или Абрамовна, туда мог войти муж, которого она ожидала беспрестанно. Женя вертелась около опущенных занавесок драпировки и понимала, что, во-первых, ее караульное положение здесь неестественно, а во-вторых, она не знала, что делать, если горничная или няня подойдет к ней и попросит ее дать дорогу за драпировку. Бедная женщина стояла, держа палец одной руки у рта, а другой удерживая крепко стучавшее сердце. «Что нам делать?» — шепнула она Розанову. Тот пожал плечами и поникнул головою в совершенном недоумении. Визмитинова неслышными шагами подвинулась за занавеску, и через полминуты Розанов услыхал, как щелкнул замок в ее ванной. Вслед за тем Женя выскочила, как бы преследуемая страшным привидением, схватила со стола свечу и побежала через зал и гостиную в кабинет мужа. Во все это время она судорожно совала что-то в карман своего платья и, остановясь у мужниного письменного стола, что-то уронила на пол. Розанов нагнулся и поднял ключ. Женя села и оперлась обеими локтями на письменный стол. Голова ее шаталась от тяжелого дыхания. «Дайте мне воды», – прошептала она Розанову. Доктор налил ей стакан воды. Она выпила полстакана и вопросительно посмотрела на Розанова. «Возьмите ключ», — сказал он ей тихо. Евгения Петровна схватила ключ, дрожащую рукой сунула его в карман и закрыла разрез складкой широкой юбки. «Что ему могут сделать?» — начала она очень тихо. «Могут сделать очень дурное. Закон строг в таких случаях, боже мой. И неужто нет никакой возможности спасти его? Пусть бежит. Как? Куда и с чем? За границу? А где паспорт? Пусть скроется пока в России. Все-таки нужен вид, нужны деньги. Я найду немного денег. А вид?» Женя замолчала. «Что это за бумага?» – спросила она через несколько минут, указывая на лежащую на столе подорожную мужа. «Это подорожная, да? С нее можно уйти из Петербурга, да? Говорите же, да или нет?» «Да», – отвечал Розанов. Женя взяла бумагу и, подняв ее вверх, встала со стула. «А что будет, если эта бумага пропадет?» – спросила она, глядя тревожными и восторженными глазами на Розанова. «Отвечайте мне чистую правду. Если эту подорожную Николая Степановича украдут...» «Да, если ее у него украдут, скорее, скорее отвечайте. Если украдут, то ему выдадут новую, а об этом объявят в газетах. И только, говорите же, и только, если она будет украдена и пропадет без вести. В противном случае, если Райнер с нею попадется, то будет следствие. Да, но мой муж все-таки не будет отвечать, потому что он ничего не знал. Я скажу, что я сожгла ее, изорвала. Да, что до вашего мужа, то он вне всяких подозрений. Держите же ее, берите, берите», произнесла дрожа Женя. Она выбежала из кабинета и через час вернулась с шелковым кошельком своей работы. «Здесь что-то около 40 рублей. У меня более ничего нет», — лепетала она, беспрестанно меняясь в лице. «Берите это все и ступайте домой». «Что вы такое задумали, Евгения Петровна? Вспомните, что вы делали. Берите и ступайте, приготовьте ему какое-нибудь платье, он ночью будет у вас». «Как вы это сделаете? Подумайте только, у нас не старая, не прежняя полиция». «Ах, идите Бога ради домой, Дмитрий Петрович, я все обдумала». Розанов положил в карман подорожную, деньги и отправился домой. Женя возвратилась в свою спальню, пожаловалась, что она нехорошо себя чувствует, и, затворив за собой дверь из детской, опустилась перед образником на колени. Темные лики икон, озаренные трепетным светом лампады, глядели на молящуюся строго и спокойно. В детской послышался легкий старческий сап няни. Евгения Петровна тихо прошла со свечой по задним комнатам. В другой маленькой детской спала крепким сном мамка, а далее, закинув голову на спинку дивана, похрапывала полнокровная горничная. Хозяйка тем же осторожным шагом возвратилась в спальню. Визмитинов еще не возвращался. В зале стучал медленно раскачивающийся маятник стенных часов. Женя осторожно повернула ключ в заветной двери. Райнер спокойно сидел на краю ванны. «Вы можете уходить нынче ночью», — начала торопливо его спасительница. «Вот вам свеча, зеркало и ножницы. Стригите вашу бороду и волосы. Ночью я вас выпущу через подъезд. Розанов будет ждать вас дома. Если услышите шаги, гасите свечу». «Евгения Петровна, зачем вы?» — произнесла Женя, и ключ снова повернулся. В 11 часов возвратился Визмитинов. Он очень удивился, застав жену в постели. «Я очень нездорова», — отвечала дрожа Евгения Петровна. «Что, у тебя лихорадка?» — расспрашивал Визмитинов, взяв ее за трепещущую руку. «Верно, лихорадка. Мне нужен покой. За доктором послать?» «Ах, мне покой нужен, а не доктор. Дайте же мне покою. Но Бог с тобой, если ты нынче такая нервная. Да я в самом деле чувствую себя очень расстроенной». «Я тоже устал», — отвечал Визмитинов и, поцеловав жену в лоб, ушел в свой кабинет.
Женя отослала горничную, сказав, что она разденется сама. Наступила ночь, движение на улице совершенно стихло, часы в зале ударили 2. Женя осторожно приподнялась с кровати и, подойдя неслышными шагами к дверям, внимательно слушала, везде было тихо. Из кабинета не доходило ни звука, повсюду темнота. «Пора», — шепнула Женя, отворив дверь Райнеровой темницы. Райнера невозможно было узнать, ни его прекрасных волос, ни усов, ни бороды не было и следа. Неровно и клочковато, но весьма коротко он снес со своей головы всю растительность. «Скорей и тише», — шепнула Женни. Райнер вышел по мягкому ковру за драпировку. «Вы губите себя», — шептал он. «Вы здесь губите меня более, чем когда вы уйдете», — так же тихо отвечала, оглядываясь Женни. «Я никогда не прощу себе, что послушался вас сначала», — произнесла Женни. «Для кого и для чего вы так рискуете, боже мой? Я так хочу для вас самих, для Лизы», — опять произнесла она, держа одной рукой свечу, а другой холодную руку Райнера. Все было тихо, но Женни оставила Райнера и, подойдя к двери детской, отскочила в испуге. Свеча ходнем заходила у нее в руке. С той стороны двери, в эту же щель створа, глядел на нее строгий глаз Абрамовны. зачем ты здесь, няня?» — нервно шептала, глотая слова Женни. «Спи, иди спи». Абрамовна отворила дверь, перешагнула в спальню и, посмотрев на Райнера, повертела свою головную повязку. «Я тебе расскажу, все расскажу после», — пролепетала Женя и, быстро вскочив, взяла Райнера за руку. «Куда, срамовщица? Опомнись!» — остановила ее старуха. «Только и надо, чтобы на лестнице кто-нибудь встретил». Старуха вырвала у Евгении Петровны свечу, махнула головой Райнеру и тихо вышла с ним из залы. Женя осталась словно окаменелая, даже сильно бившееся до сих пор сердце ее не стучало. Легкий звон ключа сказал ей, что няня с Райнером прошли залу и вышли на лестницу. Женя вздрогнула и опять упала на колени. Абрамовна с Райнером также тихо и неслышно дошли по лестнице до дверей парадного подъезда. Старуха отперла своим ключом дверь и, толкнув Райнера на улицу, закричала пронзительным старушечьим криком: «Если не застанешь нашего доктора, беги к другому! Да скорее, беги-то скорее, скажи, очень, мол, худо!» Райнер побежал бегом. «Да ты бери извозчика!» — крикнула вдогонку старуха и захлопнула дверь. Райнер взял первого извозчика и, виляя на нем из переулка в переулок, благополучно доехал до Розановской квартиры. Доктор ждал гостя. Он не обременял его никакими вопросами, помог ему хорошенько обриться. На счастье, Розанов умел стричь. Он наскоро поправил Райнерову стрижку, дал ему теплые сапоги, шапку, немного белья и выпроводил на улицу часа за 1,5 до рассвета. «Боже, за что я всех вас подвергаю такому риску? Я одинокий, никому не нужный человек», — говорил Райнер. «Вы уходите скорее и подальше, это всего нужнее, теперь уж раздумывать нечего», — отвечал Розанов. Когда послышался щелк ключа в двери, которую запирала няня, Евгения Петровна вскочила с колен и остановилась перед поднятыми занавесками драпировки. Старуха вошла в спальню, строгая и суровая. «Няня», — позвала ее Евгения Петровна. «Ну?» Евгения Петровна заплакала. «Перестань», — сказала старуха, — «ты не думай, няня. Я клянусь тебе детьми, отцом клянусь, я ничего. Ложись, говорю тебе, будто я не знаю, что ли, глупая ты». Старуха поправила лампаду, вздохнула и пошла в свою комнату, а Райнера не стало в Петербурге. 4-е сутки Лизе не удалось просидеть в своей комнате. Белоярцев в этот день не обедал дома и прискакал только в 6 часов. Он вошел, придавая своему лицу самый встревоженный и озабоченный вид. «Все дома?» — спросил он, пробегая в свою комнату. «Все?» — лениво ответила Бертольди. «А Бахарева?» — спросил он, снова выбежав в залу. «Она в своей комнате. Зовите ее скорее сюда. У нас сегодня непременно будет полиция». «Полиция!» — воскликнула разом несколько голосов. «Да. Уж когда я говорю, так это так. Сегодня ночью арестовали Райнера, квартира его опечатана и все бумаги взяты». Бертольди бросилась с этой новостью к Лизе. «Нужно все сжечь, все, что может указать на наши сношения с Райнером», — говорил Белоярцев, оглядываясь на все стороны и соображая, чтобы такое начать сжечь. Вошла Лиза. Она была бледна и едва держалась на ногах. Ее словно расшибло известие об аресте Райнера. «У вас, Лизавета Егоровна, могут быть письма Райнера?» — отнесся к ней Белоярцев. «Есть», — отвечала Лиза. «Их нужно немедленно уничтожить. Все пустые обыкновенные письма. Они не имеют никакого политического значения. Все-таки их нужно уничтожить. Они могут служить указанием на его связь с нами». Лиза встала и через 5 минут возвратилась с пачкой записок. «Сжигайте», — сказала она, положив их на стол. Белоярцев развязал пачку и начал кидать письма по одному в пылающий камин. Лиза молча глядела на вспыхивающую и берущуюся черным пеплом бумагу. В душе ее происходила ужасная мука. «Всех ты разогнала и растеряла», — шептала ей чувство, болезненно сжимавшее ее сердце.
«У вас есть еще что-нибудь?» – осведомился Белоярцев. «Ничего», – отвечала Лиза, и то же чувство опять словно с хохотом давнуло ее сердце и сказала: «Да, у тебя больше нет ничего». «Что же еще жечь? Давайте, что жечь?» – добивался Белоярцев. Ступина принесла и бросила какие-то 2 письма. Каверина кинула в огонь свой давний дневник. Прорвич, составленный им лет 6 тому назад, проект Демократической Республики, умещавшийся всего на 6 писанных страничках. Одна Бертольди нашла у себя очень много материала, подлежащего сожжению. Она беспрестанно подносила Белоярцеву целые кипы и с торжеством говорила: «Жгите». Но, наконец, и ее запас горючего вещества иссяк. «Давайте же», – спрашивал Белоярцев. «Все», – ответила Бертольди. Белоярцев встал и пошел в свою комнату. Долго он там возился и, наконец, вынес оттуда огромную груду бумаг. Бросив все это в камин, он раскопал кочережкою пепел и сказал: «Ну, теперь милости просим». Женщины сидели молча в весьма неприятном раздумье. Скука была страшная. «Да», – начал Белоярцев, – «пока пожалуют дорогие гости, нам нужно условиться, что говорить. Надо сказать, что все мы родственники, говорить это в одно слово. Вы, мадемуазель Бертольди, скажите, что вы жена Прорвича». «Отлично», – отозвалась Бертольди. «Вы назовитесь хоть моею женой», – продолжал он, относясь к Ступиной, «а вы, Лизавета Егоровна, скажите, что вы моя сестра. К чему же это? Так, чтобы замаскировать нашу ассоциацию. Это очень плохая маска, никто не поверит такой басне. От чего же-с? От того, что если полиция идет, так она уже знает, куда идет. И, наконец, вместе жить и чужим людям никому не запрещено. Но ведь вот то-то и есть, что с вами не сговоришь. Отчего же я думаю иначе? Верно уж, я имею свои основания», – заговорил Белоярцев, позволивший себе по поводу экстренного случая и с Лизой беседовать в своем любимом тоне. Лиза ничего ему не ответила, не до него ей было. «И опять надо знать, как держать себя», – начал Белоярцев. «Надо держать себя с достоинством, но без выходок, вежливо, надо лавировать. А пока они придут, надо сидеть вместе или можно ложиться?» – спросила Бертольди. Белоярцев походил молча и отвечал, что надо посидеть. «Может быть, разойтись по своим комнатам?» «Зачем же по своим комнатам? Семья разве не может сидеть в зале?» Все просидели с часок. Скука была нестерпимая, несмотря на тревожное ожидание обыска, иные начали позевывать. «Возьмите какие-нибудь тетради, будто переводите, что ли, или работу возьмите», – командовал Белоярцев. «На переводах есть райнеровские поправки», – отозвалась Ступина. «Что ж такое, что поправки? Никто не станет листовать ваших тетрадей». Бертольди принесла 2 тетради, из которых одну положила перед собою, а другую перед Ступиной. Каверина вышла к своему ребенку, который был очень болен. В зале снова водворилось скучное молчание. Белоярцев прохаживался, поглядывая на часы, и, остановясь у одного окна, вдруг воскликнул: «Ну да, вот у нас всегда так. О поправках на тетрадях помним, а вот такие документы разбрасываем по окнам». Он поднес к столу пустой конверт, надписанный когда-то Райнером Ступиной в квартире Белоярцева. «Еще и в квартире Белоярцева», – произнес он с упреком, сжигая на свече конверт. «Это пустяки», – проговорила Ступина, – «пустяки-с. Я только не знаю, отчего вы не замечаете, что я не пренебрегаю никакими пустяками». «Вы особенный человек», – отвечала та с легкой иронией. Вышла опять скучнейшая пауза. «Который час?» – спросила Ступина. «Скоро 10. Не идти ли спать со скуки? Какой же сон? Помилуйте, Анна Львовна, ну какой теперь сон в 10 часов? Да чего ж напрасно сидеть, ничего не будет. Ну да, вам больше знать», – полупрезвительно протянул Белоярцев. В это мгновение на дворе стукнула калитка, потом растворилась дверь, ведущая со двора на лестницу, и по кирпичным ступеням раздался тяжелый топот, кашель и голоса. «А что-с?» – воскликнул бледнее Белоярцев, злобно глянув на Ступину. Бледность разом покрыла все лица. Из коридора показалась бледная же Каверина, а из-за нее спокойное широкое лицо Марфы. Шаги и говор раздались у самой лестницы, и, наконец, дрогнул звонок. Белоярцев присел на окно. Зала представляла неподвижную живую картину ужаса. Послышался второй звонок. «Ну, отпирайте, ведь не отсидимся уж», — сказала Каверина. Бертольди пошла в переднюю, в темноте перекрестилась и повернула ключ. Тяжелый роковой топот раздался в темной передней, и на порог зала выползла небольшая круглая фигурка, вкрытом сукном овчинном тулупе, воротник которого был завернут за уши. Фигура приподняла было колбу руку с сложенными перстами, но, не находя по углам ни одного образа, опустила ее снова и, слегка поклонившись, проговорила: «Наше почтенье-с». Граждане переглянулись.
«Я, господа, к вашей милости», — начала фигура. Ступина подошла со свечой к тулупу и увидала, что за ним стоит муж Марфы, да держащаяся за дверь Бертольди, и более никого. «Я, как вам угодно, только не то, что из капризу какого-нибудь, а решительно вам говорю, что, имея себе капитал совершенно, можно сказать, что самый незначительный, то я больше ожидать не могу. По мелочной торговле это нельзя. 40 рублей тоже для нашего брата в обороте свой расчет имеют». Ступина не выдержала и залилась самым веселым смехом. «Отчего же я не смеюсь?» Тоном слабого упрека остановил ее Белоярцев. Упрек этот при общей обстановке картины, так мало отвечавший совершенно другим ожиданиям, заставил расхохотаться не только всех женщин, но даже Прорвича. Не смеялись только Лиза, лавочник да Белоярцев. «Я ведь это по чести только пришел», — начал лавочник, обиженный непонятным для него смехом. «А то я с вами, милостивый вы государь, и совсем иначе завтра сделаюсь», — отнесся он к Белоярцеву. «Да что же тут я? Мы все брали и заплатим, чудной ты человек, Афанасий Иванович, брали и заплатим. Нет, это чудак, ваше благородие, баран, что до Петрова дня матку сосет, а мы здесь в своем правиле. На нас также не ждут. Моя речь вся вот она, денежки на стол и душа на простор, а то я завтра и в фортал сведу». Ступина, глянув на Белоярцева, опять прыснула неудержимым смехом. Это окончательно взбесило лавочника. «А если и мамзели в том же расчете, так мы тоже попросим туда и мамзелей», — проговорил он, озирая женщин. При этих словах Лиза сорвалась с места и, вынеся из своей комнаты 50-рублевую ассигнацию, сказала: «Вот тебе деньги, принеси завтра сдачу и счет». Лавочник ушел, и за ним загромыхал своими бахилами Мартемьян Иванов. Белоярцев был совершенно разбит и тупо ждал, когда умолкнет дружный истерический хохот женщин. «Ну-с, господин Белоярцев», — взялась за него Лиза, — «до чего вы нас довели?» Белоярцев молчал. «Завтра мне мой счет, чтобы был готов. Я ни минуты не хочу оставаться в этом смешном и глупом доме». Лиза вышла. За нею, посмеиваясь, потянули и другие. В зале остались только Марфа и Бертольди. «А вам очень нужно было отпирать», — накинулся Белоярцев на последнюю. «Отчего же я не летел, как вы, сломя голову?» «Это, я думаю, моя обязанность», — несколько обиженно отозвалась Бертольди. «И твой муж, Марфа, тоже хорош», — продолжал Белоярцев, — «лезет, как будто целый полк стучит. Батюшка мой, да у него, у моего мужа, сапожище-то ведь демоны», — оправдывала Марфа супруга. «Демоны, демоны, отчего же я?» Белоярцев по привычке хотел сказать: «Отчего же у меня сапоги не демоны?», но спохватился и, уже не ставя себя образцом, буркнул только: «Пусть другие сделают, нельзя же так тревожить весь дом своими демонами». А Кавериной ребенок очень плохо, зашел сказать ему Прорвич. «Ах ты, боже мой!» — воскликнул Белоярцев, сорвав с себя галстук. «Начнется теперь это бабье нытье, похороны, 500 гробов наставят в зал. Ну что ж это за пытка такая?» Он побежал по комнате и, остановясь перед Прорвичем, озадаченным его грубой выходкой, спросил, выставив вперед руки: «Ну скажите же мне, пожалуйста, ну где она ходит, эта полиция, когда всему этому будет последний конец?» Заповедный заказник, занимающий огромное пространство в Гродненской губернии, известен под именем Беловежской пущи. Этот бесконечный лес с незапамятных пор служил любимым и лучшим местом королевских охот. В нем водится тур или зубр, и он воспет Мицкевичем в одном из самых бессмертных его творений. Теперь в густой пуще давно уже нет и следа той белой башни, от которой она, по догадкам польских историков, получила свое название, но с мыслью об этом лесе у каждого литвина и поляка, у каждого человека, кто когда-нибудь бродил по его дебрям или плелся по узеньким дорожкам, насыпанным в его топких внутренних болотах, связаны самые грандиозные воспоминания. Видев один раз пущу, целую жизнь нельзя забыть того тихого, но необыкновенно глубокого впечатления, которое она производит на теряющегося в ней человека. Непроглядные чащи, засевшие на необъятных пространствах, обитаемые зубрами, кабанами, ланями и множеством разного другого зверя, всегда молчаливы и серьезны. Углубляясь в них, невольно вспоминаешь исчезнувшие леса тевтонов, описанные с неподражаемой прелестью у Тацита. Самая большая из проложенных через пущу дорожек пряма, но узка, и окружающие ее деревья, если смотреть вперед на расстоянии нескольких шагов, сливаются в одну темную массу.
Следуя этой дорожкой, человек видит только землю под ногами, две лиственные стены и узенькую полоску светлого неба сверху. Идешь по этой дорожке, как по дну какого-то глубокого рва или по бесконечной могиле. Кругом тишина, изредка только нарушаемая шорохом кустов, раздвигаемых торопливой ланью, или треском валежника, хрустящего под тяжелым копытом рогатого тура. На каждом шагу, в каждом звуке, в каждом легком движении ветра по вершинам задумчивого леса везде чувствуется сила целостной природы, гордой своей независимостью от человека. Непроглядные чащи местами пересекаются болотистыми патовинами, заросшими лозою. Через эти болота тянутся колеблющиеся узенькие насыпные дорожки, на которых очень трудно разъехаться двум встречным литовским фурманкам. Шаг в сторону от этой дорожки невозможен, болото с неимоверной быстротой обоймет свою холодную грязью и затянет. Крестьяне нередко видали в этих болотах торчащие из трясины рога тура или окоченевшую головку, замерзшей в страданиях своих Данельки. Деревень в пуще очень немного, и те, кроме самого селения Беловежи, раскинуты по окраинам, а середина дебри совершенно пуста. Только в нескольких пунктах можно наткнуться на одинокую хату одинокого стражника, а то все зверь до дерева. Пуща представляла очень много удобств для восстания. Кроме того, что отрядом инсургентов в ней можно было формироваться и скрываться от преследования сильнейших отрядов русского войска, в пуще есть поляны, на которых стоят стога сена, заготовляемого для зубров на все время суровой зимы. Здесь по лесу пробегает несколько ручьев и речек, и, наконец, лес полон смелой и ненапуганной крупной зверины, которой всегда можно пропитать большую партию. Последнее восстание отлично понимало все выгоды, которые ему представляла собой непроходимая дебрь со своими полянами, заготовленным сеном и звериной. Пуща одно время была приютом для многих формировавшихся шаек, и в нее старались прорываться сформированные отряды, нуждавшиеся в роздыхе или укомплектовании. Поздними осенними сумерками холодного литовского дня один из таких отрядов, состоявший из 30 хорошо вооруженных всадников, осторожно шел узенькую болотную дорожку по пуще на север от Беловежи. Отряд этот двигался довольно редкой цепью по два в ряд, наблюдая при том глубочайшую тишину. Не только не бречала ни одна сабля, но даже не пырхала ни одна усталая лошадь. И несмотря на все это, молодой предводитель отряда все-таки беспрестанно останавливался, строго произносил «тсс» и с заячьей осторожностью то прислушивался к трепетному шепоту слегка колеблющихся вершин, то старался, кажется, пронизать своим взглядом чащу, окружающую трясину. Только перейдя болото и видя, что последняя пара его отряда сошла с дорожки, кое-как насыпанная через топкое болото, он остановил лошадь, снял темно-малиновую конфедератку с белой опушкой и, обернувшись к отряду, перекрестился. «Ну, вынес Бог», — сказал молодой человек, стараясь говорить как можно тише. «Будь здесь спрятаны 10 москалей, мы бы все, как куры, пропали бы в этом болоте». Отряд тоже снял шапки, и все набожно перекрестились. Старик-трубач, ехавший возле предводителя, сложил на груди свои костлявые руки и, склонив к ним седую голову, начал шептать «Пассажи». «Огер, давай сигнал!» — так же тихо произнес предводитель, не сводя глаз с той стороны пройденного болота. Молодой мальчик, стоявший на первом ряду, обернулся на седле и, опершись рукой о круп своей лошади, пронзительно вскрикнул лесною иволгой. Несколько повстанцев повернулись на своих седлах и стали смотреть на ту сторону болота. В густой чаще того берега простонал пугач. «Идут», — сказал молодой предводитель и осторожно тронулся вперед со своим отрядом. На болотной дорожке с той стороны показался новый отряд, человек в 60. В такой же точно тишине этот второй отряд благополучно перешел болото и соединился на противоположной стороне с первым. Как только передняя пара заднего отряда догнала последнюю лошадь первого, человек, ехавший во главе этого второго отряда, обскакал несколько пар и, догнав переднего предводителя, поехал с ним рядом. Новый предводитель был гораздо старше того, который перешел болото с передовым отрядом и принадлежал, несомненно, к чистой польской расе, между тем, как первый ничуть не напоминал собой сарматского типа, и немногие сказанные им польские слова произносил нечисто. По службе революционному правительству предводитель задней партии тоже должен был иметь несомненное старшинство над первым. Когда они поравнялись, пожилой поляк, не удостоивая молодого человека своего взгляда, тихо проворчал из-под нависших усов: «Я очень благодарю пана Кулю, переход сделан осторожно». Молодой человек, которого назвали Кулею, приложил руку к околышу конфедератки и, осадив на один шаг своего коня, поехал, уступая старшему на полулошади переда.
Отряд продолжал идти в могильной тишине. На дворе совсем смеркалось. Пройдя таким образом еще около половины польской мили, повстанцы достигли довольно большой поляны, на которой сквозь серый сумрак можно было отличить два высокие и длинные стога сена. «Ну, прошу ротмистра осведомиться», — произнес старший. Куля позвал с собою старого трубача до двух рядовых повстанцев и тихо выехал с ними на поляну, правя прямо к черневшим стогам. Отряд остался на дороге. Куля впереди 3 человек уже почти доехал до одного стога, как его молодая лошадь вдруг вздрогнула, поднялась на дыбы и бросилась в сторону. Куля осадил коня на первых же шагах и, дав ему крепкие шпоры, заставил карьером броситься к стогу. Добрая лошадь повиновалась, но на полукурсе снова вдруг неожиданно метнулась и смела Трубачеву лошадь. «Верно, старик стоит у сена», — проговорил шепотом Трубач. «Не муштруйте, пан ротмистр, напрасно коня. Непривычный конь не пойдет на старика. А может быть, это засада? Нет, не засада. Пусть пан ротмистр мне верит, я тут взрос. Этот старик где-нибудь стоит под стогом». В эту минуту облачное небо как бы нарочно прорвалось в одном месте, и бледная луна, глянув в эту прореху, осветила пожелтевшую поляну, стоящую на ней 2 стога, и перед одним из них черную чудовищную фигуру старого зубра. Громадное животное, отогнанное стадом за преклонность лет и тяжесть своего тела, очевидно, уж было очень старо и искала покоя у готового сена. Нужно полагать, что зубр уже наелся и отдыхал. Он стоял задом к стогу и, слегка покачивая своими необъятными рогами, смотрел прямо на подъезжающих к нему всадников. Пан ротмистр видит теперь, что это старик. Вот был бы добрый ужин нам и добрая полендвица офицерам. Куля качнул отрицательно головою и, повернув лошадь в объезд к стогу, направился к пересекавшей поляну узкой лесной косе, за которую днем довольно ясно можно было видеть сквозь черные пни дерев небольшую хатку стражника. Бык тоже тронулся с места и лениво, престаревшим Собакевичем, зашагал с поляны в чащу. Не ужин это стоял нам, а гроб. Старик никогда не попадается даром, с суеверным страхом прошептал здоровый рыжий повстанец. «Ври больше», — отвечал также шепотом старый трубач. У перелеска, отделявшего хатку от поляны, Куля соскочил с седла и, обратясь к трубачу, сказал: «Пойдем, Бачинский, со мною». В сей момент пан ротмистр, отвечал старик, соскочив с лошади и кидая поводья рыжему повстанцу. Куля и Бачинский пошли осторожно пешком. «Темно в окнах», — прошептал Куля. «Нарочно, чертов сын, заховался», — отвечал Бачинский. «А здесь самое первое место для нас. Там сзади проехали одно болото, тут вот за хатой с полверсты всего другое, а уж тут справа идет такая трясина, что не то что москаль, а и сам дьявол через нее не переберется». Ветер расхаживался с каждой минутой и бросал в глаза что-то мелкое и холодное, не то снег, не то ледяную мглу. «Поганая погода поднимается», – ворчал Бачинский. И на этой ноте мы закончим 25-й эпизод романа Николая Семеновича Лескова «Некуда», который близится к концу, но развязкой не пахнет, да, согласитесь, хотя пахнет, конечно. Пишите в комментариях, как вам. Я все читаю, на многие отвечаю. А если вам нечего сказать, ставьте прямой, простой, честный лайк. Я прощаюсь с вами до следующего раза. А чтобы вы не скучали, и мы с вами друг по другу не скучали, у вас есть и у нас есть Кашин Плюс, нуждающийся в ваших подписках. У вас есть этот канал, он тоже нуждается в подписках, и лайках, и донатах, и всем на свете. Книги мои покупаете тоже одна на экране, на ваших глазах. Если видели, я ее выводил на экран, не отрывая голоса от Николая Лескова. Ну и в описании ролика ссылки на мои другие книги, которых уже, в общем, много. Не теряемся, не прощаемся, хотя, конечно, прощаемся до следующего раза, когда я продолжу читать роман Николая Лескова «Некуда». Следующий эпизод будет 26-м, не забывайте об этом. Пока, всех обнимаю, многих люблю, счастливо.